Опа, что это за будка? Раньше я ее здесь не замечал. Красная такая. Интересно. О, какая суперская качелька. Сейчас залезем на нее. Вот так, супер. Привет, ты откуда? Меня забыли здесь, но у меня есть классная будка, и мне здесь тепло. Интересно. Будешь со мной дружить? Думаю, что да. Дружба — это всегда буря положительных эмоций. А знаешь что? Вылезай из своей будки, и я тебя познакомлю с жителями нашего района. Хорошо. 5 секунд дай мне. Опа, Классная у тебя будка. спасибо. А костюм какой? Просто отпад. Меня любили. У тебя кличка есть? Да, Чичелав меня звать. А меня Барбос. Идем. Ты главное будь уверенным в себе, и тебя примут за своего. Постараюсь. О, какие коты! Сколько лет, сколько зим! Мяу! Мы тоже рады видеть. А это кто с тобой? Это мой новый друг. Знакомьтесь. Чичелав — шоу-звезда. Приятно познакомиться, я Тишка. А меня зовут Леопольд Великий. Ребята, хотите, я вам Мяу. покажу то, чему меня обучали? Мы только за. Только Леопольд Великий. Держи инструкцию с командами. Без этих команд я не смогу показать вам шоу. Произнеси любую из них, и я выполню. Только давайте станем в круг подальше. Хорошо, Чичелав, мы готовы. С удовольствием посмотрим. Итак, служить. Танцуй. Поклон. Сидеть. Стоять. Лежать. Хочешь поиграть? Стоять. Стойка на голове. Спать. Стоять. Чичелав, нам очень понравилось твое выступление. Ты настоящий талант. Мы под впечатлением. Ребята, мне пора бежать, а то пропущу молоко и останусь голодным. Пока. Я с тобой, погоди. До встречи, ребята. Прощайте, рад был знакомству. Чичелав, пойдем я тебе косточкой угощу. Да, я очень голоден. С удовольствием приму твое предложение. Ну тогда вперед. Гав! Гав-гав. Опа, что это за будка? Раньше я ее здесь не замечал. Красная такая. Интересно. О, какая суперская качелька. Сейчас залезем на нее. Вот так, супер. Привет, ты откуда? Меня забыли здесь, но у меня есть классная будка, и мне здесь тепло. Интересно. Будешь со мной дружить? Думаю, что да. Дружба — это всегда буря положительных эмоций. А знаешь что? Вылезай из своей будки, и я тебя познакомлю с жителями нашего района. Хорошо. 5 секунд дай мне. Опа, Классная у тебя будка. спасибо. А костюм какой? Просто отпад. Меня любили. У тебя кличка есть? Да, Чичелав меня звать. А меня Барбос. Идем. Ты главное будь уверенным в себе, и тебя примут за своего. Постараюсь. О, какие Танцуй.
Поклон. Сидеть. А ты, сколько лет, сколько зим. Мяу. Мы тоже рады видеть. А это кто с тобой? Это мой новый друг. Знакомьтесь. Чучела, шоу-звезда. Приятно познакомиться, я Тишка. А меня зовут Леопольд Великий. Ребята, хотите, я вам Мяу. покажу то, чему меня обучали? Мы только за. Только Леопольд Великий, держи инструкцию с командами. Без этих команд я не смогу показать вам шоу. Произнеси любую из них, и я выполню. Только давайте станем в круг подальше. Хорошо, Чучела, мы готовы. С удовольствием посмотрим. Итак, служить. Стоять. Лежать. Хочешь поиграть? Стоять. Стойка на голове. Спать.